я Рен. Сегодня мы с вами продолжаем солдатики. Извините, я просто не удержался, открыл упаковку. Вот. И солдатики такие выпали. Вот, смотри. Вот это у нас Рейкен, а это пистолет Вон. Вот, смотрите. Они еще не просто не вот так руками стоят, а еще они управляются. Видите, ребят? Видите? Вот так. Еще ноги двигаются. Смотри, сейчас я вам кое-что покажу. Смотри. Классно, ребят. Кстати, вон еще пистолет. Смотрите. Пью. Ой, извините. А еще, ребят, вы знаете, у нас есть мотоцикл Майнбен 10 Кол. Оружие его такое сильное. Видите, какой он снайпер. А еще это Блейкон. Вот, ребят, видите, это Рейкен, а это Фалкон, это Рейл. Еще здесь полная коллекция, ребят, прикиньте, смотрите, я хочу получить вот такой. Это у нас сейчас есть. Вот, видите, ребят, вот, здесь написано. Вот, и здесь столько коллекций, смотрите, надо набрать целую коллекцию. Вот это самое главное, они двое самые главные. Вот, и самое первое, это игра на приставке, ребят. Я так долго терпел. Открываем, ребят. Да когда начинаем? Так, как он открывается? Это Дазар, а это Рейн, а это, ребят, а девочка у нас Пума. Ребят, начинаем. Открываем. Так. Вот. Вот это цифра. Ребят. Как-то открылся, да? Все, открылся. Ребят, мне нравится. Так. Понимаете? Да! Ребят, да здесь много коллекций, ребят. Вы видите, здесь много коллекций. Вытаскивай и показывай. Смотрите. Достаем ракета. Так. Это его оружие. Так. А стоит его держать? Здесь патрон. Ребят, давайте подвигаем. Он не двигается. Смотрите. Смотрите. Ты меня бросил. Найс. Так, достаем теперь это. Вау. Смотрите. Он двигается, а это не двигается. Классно. Смотрите, какой он крутой. Ребят, теперь тут самая Пума девочка. Так, она двигается? Да, двигается. Какая она красивая. Смотрите, вот это у нее сапожки. Смотрите, какие у него крутые штаны. Ребят, вы видели? Это можно еще в мире персонажа. А теперь достаем мотоцикл. Ого, какой мотоцикл! Понял теперь, понял. Мы это снимаем. Вот! Ого! А кого бы прокатить? Интересно, у него ноги ставятся?
Давайте посмотрим, ребят. Так, положим сюда, вот сюда. Вот. Смотрите, он съел. Смотрите, сюда. Ребят, прикиньте, он реально не падает. Прикиньте. Смотрите, как мотоцикл. Ой, извините, чуть-чуть упало. Так, вставляем еще сюда. Давай сзади. Вот, сзади. Так, ребят, все, она больше не падает. Смотрите, как тихо едет. Смотрите, ребят, что у него в руке? Руль. Вот, видите руль? Все, надо сажать. Смотрите, а это рейки. Смотрите. Видели, ребят? Ха-ха-ха. Ну тебе не да. Ой. Его легко оставлять, ребят. Сейчас. Теперь. Ну, пусть падает, ребят. Вот. Все персонажи. Ребят, я сегодня хотела на улицу снимать, дом не хочу. Вот, смотрите. А пусть, ребят, падает. Так, это попробуем. Ну, что падает? Ребят, смотрите, как у нас много персонажей. Смотри. Вот. Сколько у нас тут персонажей. Здесь, конечно, много коллекций, ребят. Вот. Это персонаж, это персонаж, это персонаж, это персонаж. И вот это. А это Тума. Вот, Тума персонаж самый сильный. А это чуть-чуть похоже на девочку. Видите, у него волосы черные. Вот, и у него связанные. Это его хвостик такой, но чуть-чуть похож волосы на девочку, как на него. Вот. А у него тут длинный хвостик. Ребят, здесь у нас, конечно, новая коллекция. Вот. Ребят, а вы знаете, сколько здесь еще оружия? Смотрите. Так, ребят, я все достал. Так. Это будет здесь. О, кому это поставить, ребят? А что это, покажи? Ух ты! Это стрела, это тоже стрела. Ребят, они одинаковые, похожи. Видите? Они всегда одинаковые, Это похожи. арбалет, наверное, у Пумы, да? Да. Вот, ребят, вот это арбалет у Пума. Вот. А вот это какая-то стрела. Вот это поставить, у него будет два раза. Нет. О, вот это попробуем поставить. У него будет еще оружие. Больше. Так. Ребят, теперь вставляем. Так. Вот этой ручкой, которую он берется. На эту сторону. Понятно. Вот понял. Ребят, смотрите, они дерутся против этого персонажа. Ребят, это мобильный взвод. Так, я тебя буду драться. Ну давай, попробуй. Кто не смог?
О, ха-ха-ха, что? Давай я теперь напою оружие, сейчас попользуюсь. Ребят, возьмем Пума. У него есть. Вот. Ребят, у Пумы аппарат, а у него теперь отобрал вот это оружие. Вот, ребят, он его победил, отобрал его оружие и сломал его лицо. Теперь у него нет лица, он теперь умер. Ну что, давай, я тебя сейчас выиграю. Теперь у меня будет оружие. Вот, ха-ха-ха. Сдаешься? Вот, ребят, это был мобильный взвод, как в игре, ребят. Это был мобильный взвод. Девочка, вот, все. Ребят, это был мобильный взвод. Они просто, они так двигались бац-бац. Ну, и еще мотоцикл. Ребят, это был мобильный взвод. Ставь лайк, подпишись ко мне, следи за мной. Все, пока-пока! Все, я пошла на велике кататься. Я устала, я хочу реально